Двигатель 1 ГФЕ, Бенц, непонятный стук. Так, но снял я крышку, промерил зазоры. На впуске нормальные, где-то там 0,15, 0,20 везде. А на выпуске там местами даже было миллиметр. Так что решил я, короче, здесь шайбочек нету. Решил я стаканчики поменять. Вон у меня еще один двигатель лежит. Я оттуда снял. Вот сейчас сниму. Один покажу. Вот там посадочное место. Убитое. И везде оно убитое. Выбито прям. Поэтому, я думаю, зазор такой сильно большой был. А здесь вот с другого двигателя нормальные посадочные места. Сейчас поменяю все. Буду заводить. Посмотрим, что будет. Первый запуск автомобиля после регулировки клапанов. Звука вообще нету. Она плюс еще и не нагрелась. Сейчас нагреется. Звука вообще не будет. Сейчас дособираю и все. Поехал в город.